Раз, два, три, четыре, пять. Всем здрасте. С вами Сварог. И сегодня мы с вами будем обсуждать нового лимитированного героя, которого нам запускают на глобальном сервере в ивенте наступления тьмы, а именно Палки. Из плюсов дополнительно эффект специализации, скорость атаки и дает больше интервал атаки от характеристики самой скорости атаки. То бишь, если мы ей даем, ну, условные 400 скорости, то у нее интервал атаки будет примерно 0,7-0,8, ну, что-то вот в этом плане. Так у нее интервал 2,6 при базовых 100 единицах скорости. Помимо специализации скорости атаки, у нее еще есть стойка убийц демонов, когда базовые атаки наносят доп. 160% реального урона, а выпад тени наносит 260% реального урона. Что такое реальный урон? Это наша реальная атака. И это хорошо, то есть он игнорит все защиты, сопротивления, щиты, вообще все, что можно. Это вот чисто вот наша атака такая, щелк, привет, Андрей. Но из минусов это не скалируется вообще ни с чем, не считается ни крит урон, не считается ни характеристики сетов и всякого остального. Поэтому сразу по шмоту. На ней работают именно из цацок это рев. Потому что ночные ужасы, всякие мудрости и все остальное не идет к увеличению нанесения реального урона. Вот так. Только голые статы. Это из минусов. Ну и также еще из небольших минусов Палки в том, что у нее нету автовосстановления ярости от слова совсем. Там просто 0. Может быть забыли, может так и надо, но хоть это и просто одна графа в статах, но все-таки это существенный минус самому персу. Из плюсов. У нее хоть и написано, что обычный тип урона нет, а у нее чередуется обычный с магическим. То бишь она за одну атаку делает, грубо говоря, за одну базовую атаку 2 удара, двумя своими палками, один маг урон, другой физ урон. А на ульте у нее увеличение еще урониев, и она в одну цель просто вливает 5 таких ударов. Но если она убивает цель в момент нанесения, там, предположим, 3 ударов, то потом уже все. И вроде как, все бы хорошо. Конечно же, этого перса у меня нет, потому что она падает, ну, вообще на нее событий x10 на призыв, но там же такая же ситуация, как и у Капитана Рива, 250, и он по гаранту приходит. Так вот, у 99% игроков, все, кто призывался на Фалкию, она приходит по гаранту на 250 призыв. И просто единицы игроков, которые ее смогли поймать до 250 кручения шардов. Поэтому, если вы готовы в нее вложить как минимум 250 камней круток, чтобы ее поймать, ну, дерзайте. Из таких еще дальнейших выводов и следующих минусов, она не падает вообще ниоткуда, кроме своего события, и поэтому, чтобы дать ей все 5 пробуд, это нужно либо заливать в нее камни навыков, либо очень много занести накрутки и включить в это событие. Да, конечно, пробуды у нее хорошие, во время стойки, когда она там появляется, она врубает неуяз себе, уменьшает еще интервалы на первой пробуде, накладывает щит, и к ней хорошо зайдет Элдр, лидером, которого нету пока еще на глобале, но он есть на тесте, потому что в момент активации ульты у него союзники фракции наделяются тем же талантом, что и он сам. А у него талант достаточно хороший, пока действует щит, он наносит доп. Урон в размере от 30% прочности щита. То есть понятно, что Фалки вместе с Элдром в лидерах, плюс Вортексом, плюс большими количествами щитов и всяким таким, будет очень неплохо себя показывать. Но опять-таки, после тестов у 9 игрока на недавнем стриме, мы увидели, что она на клан-боссе бьет там, ну, примерно 55 миллионов урония. Фул заряженная, фул покрашенная, но без пробуд, конечно же. И этот результат, в принципе, он обыкновенный, то есть это ничего примечательного в этом нету. Поэтому как-то сильно ее увидеть на клан-боссе не получится. Во-первых, фракция северяне, то есть это не кошмар, это не адский взрыв, который, по-моему, созданы для нанесения урона клан-боссу. Вот, поэтому урон посредственный. Куда ее еще прикрутить? Кто-то говорил, что на первый рейд, но опять-таки давайте смотреть правде в глаза и тестить персов не на 18 этапе, а на 21-м.
потому что на 21-м милишники вообще, в принципе, не заходят. Ну, окей, Валька, там, может, там еще кто-нибудь, там, парочку человек может зайти, и у нее там урон тоже, ну, очень даже не фонтан. Поэтому, как бы все. Второй рейд, если бы у нее была 5-я пробуда, то да, с неуязом она там могла бы зайти на 10 секунд, по-моему. Третий рейд, понятно, и материал артефактов, при всем уважении, но тоже достаточно посредственный перс и такой же посредственный урон. Вот если бы ее чистый урон зависел бы от крит шанса, это было бы просто имбой. Потому что тогда чистый урон наносил бы просто километровые показатели цифр дамага. Ну, а так она лупит там по 40 плюс-минус, и как бы и все. Ну и опять-таки призыв чисто по гаранту. А так, женская моделька Геральта из Ривии, как бы, ну вот, пожалуйста. Кстати, вот этот меч она, по-моему, сперла у Валерки. Ну а на этом все. С вами был Сварог. Всем благосклонного рандома, богатого дропа и, конечно же, мирного неба над головой.